добрым утром. Добрым утром. Выспалась? Ты так спишь интересно в конце кровати. Как так? Подушка в одном месте, ты в другом месте. Как так ты спишь? А я что ли сегодня спала вот так вот? Вот тут спала, вот тут спала. Вот тут? Да? Да? Всем привет! У меня сегодня просто огромная стирка. Просто огромнейшая. Одеяло надо постирать, все постирать. Ну, буду ставить, наверное, на 30 минут, чтобы все это быстрее. Просто хотя бы. Думаю, успеет. Залезешь. Так иногда приходится пихать. На 5 килограмм барабан. По-моему, на 5. Где-то было, да, на 5 килограмм. Сейчас на 30 минут поставлю. У меня 2 одеяла, надо постирать. В общем, будем. А за большой стиркой следует большая глажка, да? Валера у нас ушел на капельницу. Настя читает. Сегодня у нее контрольная работа по математике. Все, работаешь? Тоже сюда. У нас сегодня такая погода прохладная, даже осенняя. Привезли профнастил. Решили взять не кондицию. Нам нужно будет... Резать надо. Да, нам надо резать. И как бы листы такие. А здесь что? Это. Ну, здесь... Скотч. А что здесь? Что здесь не кондиция? Вот как бы порезано, но это можно Нет, покрасить. это лежало, наверное, просто. И всё. Лежала, да. А этот вообще нормально. Ну, нет, тоже вот в Ну, этих вот это, местах. Да. Это ерунда, вон краской Наша взять, есть. покрасить. Мне же резать Нам много, внизу нельзя вон там по 20 фундамента. сантиметров. Внизу фундамента сзади нужно сделать. Поэтому уже решили так. Вышло на 1500 рублей. А если бы, например, мы покупали нормальное, 3700. 3700 получилось бы. Вот за это же. Сколько здесь? 7 квадратов? Да? Вот. За 7 Два квадратов так бы 1 отдали метр бы 80. 3700. Ну, почти 4000. А Ну. так 1500. 1450. Вот так вот. На улице ветер холодный такой. Вчера дождик. Хорошо то, что Валера успел убрать вот эти вот все газончики, бассейны. Прям холодно. У мамы взяла же, пересадила. Вот как распустилась эта красота. Просто красота. Вот это вот душистый горошек. Но он, что-то его вообще нету, этого душистого горошка. Он красивый, конечно. Он вот такой вот фиолетовый, такой симпатичный. Но что-то он нифига и не душистый, это во-первых. Он просто вьется, ни о чем. Мне не понравился. Цветов как таковых нету. И вот какой-то у меня цветок, я не знаю, может мне это мама давала. Каким образом он у меня здесь оказался, я не знаю. Что это за цветок? Наверное, мама мне давала. А здесь я сажала лист салата, и вот он немножко подрос. Эти распустились. В общем, красота. В сентябре астрочки уже все. Уже начинают потихоньку отцветать. Лобелия я уже не поливаю, ничего не делаю. Она сама растет и растет. Крапива. Настю попросила пожарить сосиски, а вот это не переворачивала ты. А что столько масла-то нафигарила? Это очень много ты сделала. Посмотри, теперь вся газовая плита в этом. Надо аккуратно, иди Лизу позови кушать. Пюрешку приготовила. Пюрешку с сосисками хочу. Вот Настю говорю, Настя, давай ты сосиски жарь. И уже, не знаю, с какой труд у них, наверное, труд 3. Мы все ходим, листья собираем. Вот опять. Я думала, уже все. Ну, раньше 1 раз там сделаем поделку, а это уже 3-й труд, они все с листьями работают. Настя сходила, нарвала, набрала листочки.
Вот тоже надо сейчас погладить перед школой. Это вообще уже столько листьев перегладила. Мы, значит, тут едим пюре вкусное с сосисками. Я вижу, А Валера у нас будет кушать свое изысканное блюдо. Конечно, вкусняху. Дети вчера так и не поели. Ели зачем? У одной живот заболел, другая попробовала, не понравилось. Да, Мне все нравится. время. нормально еще время. Папа тебя отвезет. Я здесь открыла мамины кабачковые ананасы. Ну, вкусно, очень даже вкусно. Сладенький, как на десерт. Прикольно. Да? Тебе вкусно? Или папину положить? Изысканное блюдо от шеф-повара. Да. А то так голодным и останемся. Мишлен 5 звезд. Валер, мы у тебя забираем 2 звезды. Потому что Настя не съела и Лиза не съела. Придется 2 звезды Мишлен забрать. 3. Ела Настя же. Я немного поела. Ну, понравилось тебе? Ну, нормально было. Просто у меня резко что-то живот заболел. Ну, Так это не от папы, мамы. Тебя там дружбанчик ждет, что ли? Так давай ешь. И надо теплее одеваться. Сейчас зашла вся холодная, руки холодные. Настя, Надо да, теплую кофту одеть, колготки одеть и куртку сверху одеть. Зойка Свинцевская Да. Когда в 1923 году. Ой, загуглил. Настя тут спрашивает. Пап, ты знаешь Зою Космодемьянскую? Я, И вот конечно. Валера, и вот Настя ему рассказывает. И, в общем, самый умный, как всегда. Борисов Папа, 2. Нет, 5. папа 2. Пять, Папа пять. 2. Загуглил. У меня история 5 была. Ой, у тебя послушаешь, ты прям вообще Уникум. унику. Поэтому с 3 в 5. Ты в 4 класс ходила? Ходила. Ты идешь в каком классе? Я уже хожу. А я с 3 в 5, потому что экстерном мозги. А он говорит, что этот умный мальчик будет 4 класс ходить, давай его в 5 сразу и все. Вундеркинд. Вундеркинд. А образование у тебя какое? Высшее. Какое? Две высшее. Высшее математическое. О, Кандидат наук. Корочка где-то валяется, не помню. Мариза, И как ты высшее мог забыть? строительное. Даже строительная. Да. А У как тебя ты? Халя-маля. послушаешь, так в президента иди. Зачем не надо? Там есть кому президент. Да? И не до этого. Еще молод я. Ага, начальные классы учился хорошо на 4 и 5. Я всегда И учился. ходит в грудь себя бьет. Всегда учился хорошо. Ой, я тоже всегда. Что в древние времена называли золотом? А? Да тут у нас истории нет. Вот. Что? видишь. Меха. По РЕН-ТВ видел? Какой по РЕН-ТВ? Это все в голове до сих пор отложено. Хорошо, ну-ка давай. Вот так. Можно у тебя в туалете? Смотрите, 7 умник. умножить на 6. Быстро, быстро, быстро. 42. Нет! 7 на 10. Миллион! Миллион! 5 на 3. Сколько? 5 на 3. 15. 9 на 7. 9 на 9 забыла. 7 на 9. Миллион! 63. 9 на 8. Сколько? 9 на 8. 9 на 8, 72. 7 на 7. 7 на 7, 7 на 7, 20. Нет, не 20. Все, загрузили в одно. Дальше. 6 на 5. Ой, я не знаю. Садитесь 2. 6 на А 5, меня 30. любой спроси, я знаю. Не, я знаю, сколько. 500 Таблицу миллионов. умножения. 6 на 9. Доча, я сколько. Правильно, Настя? Ой, сколько вы стараетесь. 2 на 2. Миллион. Садись 2. А ты знаешь, сколько будет миллион плюс миллион? Этим все сказано. 2 миллиона. Молодец. Она просто мелочь не считает, как вы. Она сразу миллионы считает. Да? Да, я тоже. Да, и Настя, что тут эта таблица умножения там? Мелочь какую-то. А сколько будет 500 миллионов плюс умножение 500 600 Плюс миллионов? умножения не может быть. Садись 2. 2 садись, ты не знаешь Спроси, ответ. Валерий, садись 2. Сколько будет 1000 плюс 1000 плюс 1000? А ты как думаешь? 3000. 3000.
А сколько будет 2000 плюс 1000? 3000. Правильно, ну ты же знаешь, что ты заикаешься. А 5000 плюс 5000? 10, 9, 10. 10, ты ж первый раз правильно сказала. А 2 миллиона плюс 2 миллиона? 4 миллиона. Правильно. А 2 миллиона минус 1 миллион? А я минус не знаю. Минус уже Настя. все, да. А 100 разделить на 4? 40. Садись 2. 100 на 4. 25? Я даже Это стандартный уж давно. Да ты, наверное, пока тут накладывал, пока мы молчали, подумал. Уникум. Это уникум, понимаешь? В 8 классе. Ну все, мы репетитора нанимать не будем. У нас Вундеркинд. уникум, думаю, дома есть, да? Сам Я будешь сказал, заниматься. давай. Ты же начинаешь лезть и начинаешь и за них решать. Да потому что ты так ей объясняешь. Ну ладно, 2 часа сидит, она Ты всё сегодня равно контрольная по математике. доходит. я сегодня в школу не пойду. Мгм. Мадам, давай. Главное, Настя, не торопиться. Ты не пюрешку волноваться, доедай? и всё. Никого не слушать. Своей Да. головой. Листочек для черновика возьми, чтобы тебе можно было это. Ты же умненькая. Да, давай доедай, еще надо листочки погладить. Очень приятного аппетита. Всем приятного аппетита. Кто кушает? Спустя сколько лет мы это закрываем? Главное сделать. Подожди, так много, так Валера, мало. здесь сейчас. Подожди, мне надо же. В смысле, отрезал неправильно? Все нормально отрезано. Надо держать, чтобы закрутить, как я. Давай, я верю в тебя, давай. Я не Я, уникум тебе. я пришла поддерживать тебя. Давай. Нет, я поддерживаю. Вот, Настя, Ты говоришь, поддержи, я поддерживаю. Давай. Давай, верю в тебя. Давай. Ты справишься. Чего? уровень маленький. А где он? Я не Вот знаю. здесь заходишь, слева сразу я положу. Уровень. Да, медленно. Уровень дать могу. Вот на это. На. Все. Теперь должен. Блин, ну что? Видишь, как у тебя хорошо получается. Когда тебе не помогаешь, ты думать начинаешь. Это развиваешь мозги. Надо вот это заправлять, спина вся открыта. Простынешь. Вроде вот так. Вот, нормально. Не один надо. Вот, крути. Сейчас с Валерой съездили в магазин, в пятерочке привезли инжир. Я когда-то давным-давно его пробовала. И он такой вот красивый. Взяли 3 штуки на пробу. Девчонки не пробовали. Я, признаться честно, даже не знаю, как его есть. С кожурой или без кожуры. Сейчас придется загуглить. По морям не ездим, так не знаем, что сказать. Зачем? Зато честно. 64 рубля 100 грамм. Вот 3 штуки взяли на пробу. Вкусно, невкусно, понравится, не понравится. Ну, когда-то я давно его ела. Ну, не помню, вот, нравилось мне или нет. Виноград по 100 рублей. У нас здесь в частном магазине. Вот вообще это Изабелла. Но он такой вкусный. Обычно Изабелла грязный, Настя, мыть надо. Изабелла, он такой приторный, сладкий, а этот нет. Это такой с кислинкой. Я люблю с кислинкой. И Валера тоже. О, вот этот классно. Обычно Изабеллу много не съешь. Ну, на любителя, да. У нас много Изабеллы не съедается. А этот прям идеальный. 100 рублей. Дамские пальчики там в частном магазине 200 рублей. Что-то вот такая какая-то цена. В общем, дороговато. Помидоры малиновка 120 рублей. Но они такие уже твердые. Уже видно зимний какой-то сорт. Видимо, зелеными собирали я даже. Вот Baby Fox Элизи. Бананы. Да, Она бананы. хочет его растопить. 120 рублей в частном магазине. Дальше перец взяла еще мешочек. У меня места немного в морозильной камере. Тихо, Лиза, дай мне записать, пожалуйста. Места немного в морозильной камере, поэтому взяла вот небольшой мешочек. 45 рублей за килограмм. Такой плотный, хороший перчик. Бананы в пятерочке 134 рубля, а в магните 109 рублей. Взяла вот такую кашу у Велк. Сейчас скидка на нее идет в магните 59 рублей в мешочках.
Дальше колбасу сливочную. Что-то не помню цену. В пятерке мы взяли. Девчонкам взяли вот эти вот сыровяленые бедра индейки, филе. Да, покушать. Дальше куркуму. У меня куркума закончилась. Кунжут. Кунжут Валера до конца. Сырки любимые девочки. На сегодня по одному и завтра по одному. Дай, Дальше... пожалуйста, бананчик. Подожди, я сейчас засниму. Дам лимончики 174 рубля. Вот это что, 34 рубля. А, это 29 кунжут, это 34. Дальше Сколько? килька в томатном соусе у нас Настя любит 60 рублей. Но это по скидке 60. Взяла шпроты 109 рублей. Вот такие. Должны быть хорошие. Взяла скумбрию атлантическую в соусе унаги 109 рублей. И молочко. А, вот яблоки еще Гала. Такие красивые, такие аппетитные. Что-то я посмотрела, мне даже захотелось. Такое яблочко красивенькое. И Лиза все хочет у нас растопить шоколадку. Все она хочет. И добавить туда банан. Ну, Полезный. наверное, сначала банан надо разрезать или что? Сначала бананы срезать. И Кубиками? нужно- Да. Или нет? Не, вот такими кругляшками. А ты хочешь банан в шоколаде сделать? Да. А, все понятно. Ну, Ну, надо тарелочку. палочку. А я не знаю, Бэби Фокс растопится или нет. Не-не, давай надо вот сейчас другую я тебе дам. Надо другую тарелочку. Вот такую глубокую. На. Бэби Фокс она будет топить. И банан будешь макать, да? Я правильно понимаю? Нужно какую, можно взять На палочку? да, на палочку или на... У Лизы вон тоже горлышко болит. Или... Сейчас возьму, покажу. Просто забыл, как называется. Это, видимо, вирус какой-то. И Лиза вон тоже хрипит. Зубочистку? Но она маленькая будет. Надо палочки. У нас же какие-то были такие палочки. Не знаю. Есть. Ну, возьмешь зубочистку. Чё ж теперь? Раз уж... Зубочисток. Ну. Да, одной хватит. Будешь колечками нарежешь банан. И банан будешь макать и есть. В одной. Да. Нарезать тебе банан или сама? Я сама кругляшками. Ладно. Только фантики вот эти надо все выбрасывать. Надо 2 зубные палочки. А то он вот так 2 палочки возьми. Тихонечко. Давай, вот так держи. Аккурат, тарелка горячая. У нас уже поджарился шоколад. Будь здорова. Давай, это у тебя же будь здорова. Расти большая. Расти большая, да. Вот видишь, я тебе про шоколад-то что говорила? Смотри, он не растопился у тебя. Раз. Горячая? Да, горячая. Можно конфетку попробовать растопить? Конфетку. Может, она растопится? Маска растопится или не растопится? Не знаю. Это я не знаю. Вот недоеденные конфеты можно растопить. Которую я пробовала. И мне Открывай конфетку. Лучше бы ты съела Бэби Фокс, да? Но его и так, наверное, можно съесть. Ну-ка. Горячая? Ну, можно так, да, но пока горячая. Сейчас, подожди, я баночку возьму. Сейчас какой-то этот шоколад поддельный вообще. Вот давай попробуем конфеты растопить. Сейчас на стоп поставлю видео. Короче говоря, и это у нас тоже не растопилось. Надо специально покупать горький шоколад. И Лиза вон режет банан. Осторожно. Давай я сама тебе нарежу и все. Пальцы подальше убери. Вот так, да. Настя. Вот такую красоту сделала. Только понюхай, это запах. Запах не очень. Ну, потому что листья так
Сломались, да, листочки? А рябина что? Вот рябина. А другая рябина там была. Такая рябина. Ты не выбросила? Вот это. А ты у тебя осталось еще? Да. Не выбросила? За контрольную 4 по математике. Было сначала 3. Учительница говорит, кто на 3 переписываем, вам шанс дали. Да. Ну, это контрольная работа. Ну, как что-то бы. некоторые... Прошлого года задача правильно, примеры некоторые, да? Ну, да, Ошиблась. там примеры. Потому что надо таблицу умножения повторять. Ну, Что ты? Ты уже оделась? Давай ложись спать, красавица. Прибралась. Сама, даже говорить не надо, да? А что это с тобой случилось? просто что-то так. Завтра снег пойдет, наверное. Почему? Ну, Настя сама. А что, у тебя один носок там валяется, другой здесь носок валяется. Почему? Вы зарядки на ночь вытаскиваете. Почему? Я же зарядку ставлю. Какая-то зарядка гудит. Моя. Ну вот надо, ну вот не это надо на специально- ночь. Это специально такая зарядка. Значит, нет, это не специально, она не должна гудеть. Должна ты. Нет, не должна, ты чё? А как мне? Что ли в 8 утра вставать? Да, Я просыпаешься и на зарядку сегодня в ставишь. 8 утра встала. А на ночь не надо ставить. Я сегодня, мам, в 8 утра встала. Ну, понятно. У нас обоих вообще-то. Я послушала у Насти и у себя. Вот нечего в этом. Вот я ее вот так поставлю, немного отойду, вот так прислушивайся. Вот мама прислушивайся, у нее не гудит, у меня гудит. Папа, почему у меня зарядка гудит? Папа, почему у меня зарядка гудит, когда я ее ставлю в зарядник? Сейчас не гудит. Ну потому что это Вот поэтому надо доставать и не надо Движение держать идет, на потому зарядке. что- Ну, она гудит что-то не... Ну-ка, быстро банан отсюда. А как? А что, или у себя что не убираешься? Смотри, кружка. Ну это все, вот эту вот класть мне сюда. Завтра убираться будешь, Я думаю, брала. дорогуша. Так, ладно. Я сегодня целый день стираю, но я еще не постирала. Вот еще у меня стирка, наверное, одна. Уже на завтра оставлю. Еще там обувь надо. Я их сполоснула с мылом. Какую-то поставила на 30 минут, какую-то на час. Вроде стираешь и все равно не все успеваешь. Но я хотела сегодня еще постирать, но не успела, потому что тут в магазин поехали. Уроки и так далее. Ладно, уже до завтра подождет. Как дела? Валера тут в танках сидит. Тут сразу боксируешь, да, по пути, наверное? Сразу же бокс. Тоже сейчас развешу одежду. Одежду развешу. Ой, я вспышку включила. Потому что здесь темно, одна лампочка всего. Так что ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. Вот это почище. Пока-пока.